Сегодня мы собрались с работниками исполнительных органов, органами управления, Здесь есть депутаты, есть работники исполкома, есть работники ПСЗ, для того, чтобы пропагандировать здоровый образ жизни. Это прежде всего. Кроме того, есть известная акция, 22 называется. Она связана с тем, что с трагическими событиями, что ребята, которые имеют посттравматический синдром, они все-таки кончают жизнь самоубийством, ходят из этой жизни и не борются за эту жизнь. Мы хотим показать, что за жизнь всегда надо бороться. Для меня всегда примером был Артем Калинько. В данном случае мы поддерживаем и его тоже, и всех этих ребят. Ну и самое главное, еще раз повторюсь, у нас сегодня акция, которая направлена на пропаганду здорового образа жизни. Мы хотим показать, что работники исполкома и депутаты не просто просиживают на рабочих местах, они еще занимаются спортом, они могут показать определенные результаты. Вы их сегодня, когда посмотрите, у нас есть люди, которые не только за 50, но далеко за 50. Вот. Ну, посмотрите, как они себя могут реализовать в том числе в спорте. Спасибо. 21. 22. 22. покажите эти героев <свят> <свят> вот, здесь есть молодые есть зрелые люди покажите зрелых людей, которые для тех людей, которые молодые, и не могут сделать то, что сделают зрелые зрелые люди. Эти будут примером. Но ну, мы договорились таким образом, что у нас исполком занимается контролем за работой коммунальных предприятий. Ну вот мы передаем коммунальным предприятиям эстафету, пожалуйста. Пусть